Пес, который кричал «Волк». Продюсер Уолтер Ланц. Режиссер Пол Смит, художники Гил Тернер, Сесил Сёри, Роберт Бентли, композитор Кларенс Виллер. Внимание всем владельцам ранчо! Остерегайтесь старого волка Кривой Зуб, убийцы овец. Рози, Жозефина, Лоретта, Анна, Джон, Кларенс, Трейси, Мейбл. А где Мейбл? Где Мейбл? Вот что, Дизи, все, что от тебя требуется, это следить, не появится ли старик Кривой Зуб. Дизи, немедленно вылезай. Сейчас же. Не бойся, Дизи. Видишь этот свисток, видишь? Если волк появится, свистни изо всех сил. Вот так. И я сразу же прибегу. Запомни, ты должен быть на стрёме. Ну хорошо, хорошо, но смотри, чтобы это больше не повторилось. Ладно? Дизи! Немедленно прекрати валять дурака! Быстро отправляйся работать! Что прекрати поднимать ложную тревогу, потому что волк и вправду может заявиться, и тогда тебе не поздоровится. Кажется, здесь происходит нечто странное. Линейка овцекрада. Допустимый размер 12 дюймов. Thank you.
Одежда от Вульфа, костюмы и платья, 100% шерсть. Thank you.